Ну вот как всегда, Новый год на носу. Все самому делать приходится. И окна мыть, и рамы, и подоконник весь запачканный. Ну, вообще, все сваливают до последней минуты. Все на меня, все на меня. Что за бесхозяйственность такая? Целыми днями моешь, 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 моешь эти окна. А они все время грязные. Ничего не видно вообще.